Дети, если кто-то из вас назовет все страны, то я уволю. Мария, ты, выходи. США и Канада, Мексика, Панама, Гаити, Ямайка, Перу, Доминикана и Куба, Карибы, Гренландия и Сальвадор, я не вру. Пуэрто-Рико, Колумбия, Венесуэла, Гондурас и Гаяна вперед. Гватемала, Боливия, Аргентина, Эквадор, вот Чили, Бразилия, вот Коста-Рика, Белиз, Никарагуа, Бермуды, Багама, Тобаго, Сан-Хуан, Парагвай, Уругвай, Суринам и Гвиана и Барбадос и Гуам. Норвегия, Швеция, Исландия, Финляндия, в Германию стоит вглядеться. Швейцария, Австрия, Чехословакия, Италия, Турция, Греция, Польша, Румыния, Шотландия, Албания, Исландия, Россия,